Здравствуйте, вот как мы и обещали, что мы закончили Ушаковскую набережную, сделан полностью капитальный ремонт квартиры, выставляем в группу наши видео и фотографии. Были здесь монолитные стены, когда мы приняли эту квартиру, да, делать ремонт, были полностью монолитные стены. Что мы здесь сделали? Выставили маяки, заштукатурили стены полностью под маяки, у нас стены все ровные, все полностью, вот все углы. Обои у нас здесь нигде не разорвано, ничего, все углы примыкаются к обоям, да? Значит, поклеены обои, сделана электрика полностью вся, интернет, розетки, ТВ, кухня. Сделан декоративный камень. Разводка воды на посудомоечную машинку и разводка воды на раковину и сливная. Вот комната. Здесь стены заштукатурены под маяки, зашпаклеваны, поклеены обои, сделаны натяжные потолки, постелена поклеена доска, плинтуса, подоконник деревянный. Это санузел, он совмещенный. Санузел небольшой, стоит душевая кабина. Унитаз. Здесь будет стоять стиральная машинка. Между унитазом и душевой кабиной разводка воды, вот такой лючок у нас большой получился, он не мешает, мы его сами полностью сделали из гипрока и плитка к нему прилагаем.